Скребловском сельском поселении Лужского муниципального района состоялось ярчайшее событие – фестиваль «Краски лета». Ты меня, словно ягодка в лесу, нежно старую в лукошки принесу. Сладкая ягодка, сердце болит, хочется мальчишечка, да мама не бей. А я страдаю от любви, а я люблю глаза твои. Володенька, люблю его, девчоночки мои. Такой совсем молоденький зовут. Володенька, люблю его, девчоночки мои. Мероприятие проходило на уличной сцене Карамышевской площади. Представители всех поселений и поколений пели, танцевали и делились творческими находками и хорошим настроением. Участниками фестиваля стали творческие коллективы поселения Лужского района, а также артисты из Санкт-Петербурга. Поехали! Давай, давай, давай! Качай городами, качай вместе с нами, качай так, чтобы руки не уставали, качай как цунами, чтоб не забывали, если правда кач, я с тобой качаю. Качай городами, качай когда один, неважно за окном, либо или судьи, и правда на беды снова прилетит, не успеет твои часы сделать тик. Качай, парень, а я по себе знаю, когда этим качем вся страна качает. Качают пацаны на районе где-то, в клубах от заката и до рассвета. Качает не в стране, да никто русло, кто-то наживается, у кого-то пусто. Качает на заводах, за станками стоя, проклиная жизнь, что так мало стоит. Качает на таможне, правда деньги брат. Качает лишь те, кто не виноват. Волна день за днем настигает нас, главное только, чтобы был резонанс. Качай городами. Для всех гостей и жителей Лужского района фестиваль стал отличной возможностью отдохнуть на свежем воздухе и насладиться красивейшей природой и выступлениями артистов. Малиновый день подходит к концу, а мы с тобой здесь в малиновом лесу поем малиновые песни. Под бледным мерцанием малиновых созвездий, малиновый свет играет каждый крюк, как солнце освещает все вокруг. Я погружаюсь в ритмы танцы, нечего пытаться метаться, некуда деваться, глядеть туда, так это был малиновый, ты видел его, но лишь что было видно, он будет тебе. Также работали веселые батуты и ярмарка. Юлия Герман, Ренат Алеев, Лужские вести, Лик ТВ.